Неділю святкуватимемо довгоочікуване для усіх православних християн свято Великдень. Це свято, як говорить церква, підноситься над іншими церковними святами. Великдень це свято життя, життя духовного. Дуже важливо сьогодні сказати нашим телезрителям, що Пасха це праздник, який ми повинні пережити, не просто услышать колокольний дзвон. в храме и сказать да сегодня Пасха не просто прийти на богослужение в храм и осветить какие-то там куличи э, какие-то еще съестные припасы да и вот в этом поучаствовать в Пасхе поставить свечечку или просто э, сказать иногда очень формально Христос воскресе. вот это не есть переживание Пасхи личностное переживание Пасхи это прежде всего ощущение радости ощущение надежды, ощущение вот, причастности к тому великому событию, которое произошло 2000 практически лет тому назад. Что это за событие? Воскрес Христос. Это означает, что наше с вами человечество, да, то есть наша с вами природа тоже может во Христе воскреснуть. Это значит, что нет безысходности, это значит, что нет уныния, это значит, что жизнь не бессмысленна, не бесцельна. вона має продовження, вона має я би сказав, вічносною орієнтацію. Вже традиційно до Великодня Олександрійці готують різноманітні страви до святкового столу, печуть пасхальні кулічі та фарбують і розписують яйця. Однак варто знати, що називати Великдень Паскою, як ми звикли, неправильно. Потрібно говорити Пасха, адже це слово має велике символічне значення. Названня цього этого праздник... Этого дня, святой Пасхи, произошло от древнееврейского слова, который тоже обозначал праздник, праздник выхода освобождения еврейского народа от египетского рабства, и он э, звучал как песах до сих пор он звучит как Песах. Мы усвоили новозаветные христиане, если можно так сказать, новозаветные люди, усвоили это событие как ветхозаветный символ. Да? То есть, когда-то Моисей вывел из египетского рабства свой народ, освободив его таким образом, а Христос вывел вот все человечество из рабства греха. И поэтому для нас вот Песах, который означает по-еврейски «исход», Да, і лі От у нас, безумовно, усвоєн в новозаветній церкві как прежде всього ісход от гріха. Окрім того, останнім часом для великодніх яєць продається багато різних наклейок. Однак священники радять скористатися традиційними способами для розфарбовування яєць, адже потім наклейки зі священними для кожного християнина зображеннями викидають у сміття, а це певним чином святотатство. Ще одним священним символом Великодня є благодатний Єрусалимський вогонь. Цього року близько другої ночі, у неділю, вогонь мають принести до кафедрального собору, а потім і до інших храмів міста. Це той вогонь, який отримує православний. Иерусалимский патриарх на гробе Господнем, и который, естественно, является символом, я бы так сказал, воскресения, потому что это огонь, знаете, чудесно появляющийся на гробе Господнем именно в субботу преблагословенную, накануне воскресения. Поэтому я думаю, что тоже есть очень благочестивым обычаем, когда христиане приходят в храмы и в эти дни не только прославляют воскресшего Христа, не только молятся о своем благополучии и здоровье, но и также берут в свои дома вот этот вот благодатный огонь, дабы осветить свое жилище, дабы Принести этот надежды надежди воскресенье всім тим, хто не смог по тем или иным причинам бути церковное і вот такое церковне вот ликование, церковну радість о воскресшому Господі. На великдень замість вітання є традиція говорити Христос Воскрес і відповідати воістину воскрес. Це не має бути простою формальністю. Це важливі слова, які передають істину свята і велику радість Великодня. Мы переживаем, безусловно, очень тяжелые времена, я думаю, что пасхальная радость, она должна утешить, кто сегодня не утешен. Она должна вселить надежду, кто потерял таковую и кто переживает за будущий день. Пасха, ее радость, ее вот такая, знаете, непроходящая, вневременная и внепространственная, вселенская радость должна укрепить нас и телесно, и духовно, должна помочь нам сосредоточиться на главном в своей жизни и изжить из наших сердец всякую ненависть, вражду, негодование, всякое, всякий деструктив и всякое разрушение, всякий хаос и беспорядок. И наоборот, вселить в нашу жизнь надежду и воодушевить нас на добрые, будущие дела, на добрую будущую жизнь. Я всем вам этого искренне искренне желаю.